Сегодня в 8 утра провел штаб, создали штаб для того, чтобы принимать людей с Донецкой и Луганской области у нас по городу, для того, чтобы мы могли разместить людей. Неделю провожу переговоры с администрацией Донецкой области, и вот завтра к нам приезжает в Скадовск 27 человек и 136 человек в Корчаянец, детей с Славянска, Краматорска, Горловки, те дети, которые мы начали работать раньше. А вот сейчас, сегодня провел штаб по вопросам, чтобы и взрослых размещать в городе, посмотрели все наши возможности, все, я думаю, что и это. Работа нужна в городе, потому что, как было сказано на совещании, в областной государственной администрации. Есть распоряжение главы государственной областной администрации. Я подписал свое распоряжение по этому вопросу, что могут до 20 тысяч в область переехать этих людей, которые Донецкая, Луганская область и и город Днепропетровск, и другие города, области, районы. И мы сейчас интенсивно к этому готовимся. Так я вот хотел сказать, что дай Бог, чтобы мы могли в спокойной обстановке принимать людей, а не, не дай Бог, отправлять людей куда-то. Это, наверное, дорогого стоит, чтобы мы хорошо отнеслись к этим детям создали все условия. И я так думаю, что мы так такое что в районе больше 400 детей мы в этом году должны принять и к нам в наши коммунальные лагеря, чтобы мы могли их оздоровить.